Всем привет! Я сегодня готовлю, буду делать тушеную капусту. Вот. В подарке моего мужа. Муж мне на день рождения подарил вот такой вот блендер с чашей. Вот сегодня буду готовить, потому что завтра я иду на работу. Вот я устроилась на работу. Вот, и завтра у меня уже будет 3-я смена. Я работаю сутки трое. Сейчас буду продолжать.